привет, с вами Егор, и сегодня мы будем проводить опыт. Мы поставим одну конфетку, я ее случайно уронил, вот, как видите, уронил, она раскололась, нам это не помешает. Микроволновку на 5 секунд. Сейчас будем проверять. Так, достаем, готовим. Я уже поставил время. Видите, 5 секунд. И кладем туда одну конфетку на 5 секунд. Так. И начинаем. Вот, 5 секунд прошли. Открываем. Как видите, с конфеткой ничего не случилось. Давайте поставим опыт на 30 секунд. Вот, смотрите. Так, чем-то пахнет вкусным и сладким. Как видите, конфетка расплавилась. На этом мой опыт заканчивается. Конфетка расправилась. И всем пока!